Это программа «Донбасс Реалии» на Радио Свобода. Я Алексей Мацука. Приветствую вас. На протяжении минувшего года мы, журналисты, фиксировали десятки случаев агрессии со стороны вооруженных сепаратистов в сторону коллег, сотрудников медиа, особенно луганских и донецких. Практически все местные медиа на оккупированных территориях закрыли свои редакции и корпункты. В оккупированном Донецке сейчас свободно могут работать только такие СМИ, которые поддерживают политику сепаратистских группировок и занимают антиукраинскую позицию, в первую очередь местные локальные СМИ. Кроме того, в Донецке в занятом сепаратистами здании областной государственной администрации действует так называемая комиссия иллюстрации донецких СМИ. Там сепаратисты ищут инакомыслящих журналистов. Что происходит затем с таковыми? Есть масса примеров. Это и погромы в квартирах, и избиения журналистов в оккупированных городах. Это только последние примеры. Журналист Сергей Сакадынский провел несколько месяцев в плену у сепаратистов. Его задержали прямо у дома, а затем передали одному из лидеров боевиков. Маленькая комнатушка с проходной кухней в частном секторе Ирпеня. Именно тут обосновался журналист из Луганска Сергей Сакадынский, который провел около полугода в плену у Бэтмена, одного из главарей так называемой ЛНР. Тогда было просто такое время, когда хватали, в общем-то, людей на улицах без разбора, то есть просто там человек неудачно где-то там проходил там, в районе зоны обстрела, его хватали, говорили, ну ты корректировщик, кто-то сфотографировал воронку от снаряда, там то же самое, ты вот, шпион там передаешь данные в ИСУ и так далее. То есть там, в подвале таких корректировщиков, шпионов там было очень много. Вот. И мы, в принципе, попали тоже как, как, бы абсолютно случайно. Сергея обвиняли в почетном членстве в правом секторе и участии в Евромайдане, ссылаясь на якобы найденные подтверждающие это документы, которых не существовало в природе. Уже после, предполагают журналиста, не узнали о его медийной деятельности, что и послужило причиной длительного заключения. Они выстраивали как бы, в интернете последовательно вот, образ Бэтмена, как героя там, борца за свободу Новороссии, там, защитника Луганска и так далее. Ну, то есть, нельзя было допустить, чтобы пошла информация, что там, бандит пытает людей, там, отжимает машины дома. Вот. Поэтому меня просто держали, как в принципе и многих, ну, как, чтобы не было утечки лишней информации. Вместе с Сергеем в заложники заодно попала и его жена Мария. Девушка провела в подвале две недели, после чего последовали полтора месяца работы на кухне в полевом госпитале на базе у Бэтмена. Где находилась семейная пара, никто не знал. Связи в городе на тот момент не было. Дать о себе знать было невозможно. Родные Марии подали заявление в райотдел милиции Луганска, после чего пару нашли. Но добиться освобождения удалось только для Марии, так как оснований для ее удержания, как оказалось, не было. И 1 октября она очутилась на воле. Все были уверены, что я сразу же соберу вещи и уеду из Луганска. Но я прекрасно понимала, что как я могу его там оставить. Как таковых каких-то, знаете, там глобальных действий для их освобождения мы не сделали ничего такого, но мы просто поднимали шумиху и не дали вообще забыть и замолчать это все. Там все происходило в два этапа. Сначала нас освободили от Бэтмена, от милиция этой самого провозглашенной республики. А потом, пока все эти разборки у них шли внутри, до того момента, как Бэтмен был убит, вот, мы находились, ну как нам говорили, значит, под охраной как свидетели. Как только Сергея освободили, пара собрала вещи и выехала из города. В Северодонецке журналист возобновил утраченные документы. И оттуда он и приехал в столицу, вернее, в пригород. Тут Сергей продолжает свою журналистскую деятельность, пишет для нескольких изданий. Как? Хотелось бы, как бы вернуться в свой дом. Там ну, как бы, ну, понятно, что уже вот ну, ситуация поменялась, то есть оно не будет так, как было до всех этих событий. Поэтому я ну, сейчас стараюсь особо ничего не планировать, то есть там как-то по ситуации уже будем ориентироваться дальше. Анна Иванова, Владимир Паутов для Донбасс-Реалии. Радио Свобода. Если Сакадынский сейчас на свободе, то Мария Варфоломеева приговорена группировкой ЛНР к 15 годам тюрьмы. Украинский волонтер, фрилансер нескольких теле и интернет-сми. Варфоломеева была задержана сепаратистами 9 января во время попытки сфотографировать здание боевиков по заказу одного из украинских журналистов. В Министерстве внутренних дел, так называемой ЛНР, ее обвинили в пособничестве правому сектору и в корректировке артиллерийского огня во время обстрела Луганска 27 января, который привел к гибели 26 жителей города. Отметим, что сам обстрел произошел через несколько недель после самого задержания Марии. А между тем, за эти несколько месяцев удержания в плену проукраинской активистки и журналистки боевики несколько раз меняли условия обмена. Об этом программе Донбасс-Реалии рассказали журналист и переговорщик Юрий Асеев и координатор инициативы Восток СОС Константин Риуцкий. Дословно вам скажу, что даже в МВД Украины один высокопоставленный поставленный портфеледержатель в очень нецензурной форме сказал направление, куда нам двигаться с Машей, что делать лично Маше и что делать лично нам. Было направлено письмо уже в Министерство обороны, через соцсети обращаемся, и письмо Порошенко уже написали, лично вчера отправили, но ответа нет. Министерство обороны попросили, так сказать, прояснить позицию, официальную позицию по полонной Маше Варфоломеевой. Вот, молчат, не реагируют. В оккупированном Луганске она осталась, потому что ее бабушка не могла самостоятельно передвигаться, и она не могла ее бросить. 73-летняя женщина больная. Она осталась там для того, чтобы ухаживать за бабушкой. И продолжала работать как журналист и фиксер для нескольких украинских изданий центральных изданий, телеканалов в том числе. Благодаря ей там появлялись сюжеты о жизни в оккупированном Луганске. Боевики ЛНР поставили под сомнение ее профессиональную принадлежность как журналиста. К сожалению, ни одно из изданий, с которым сотрудничала Мария, я имею в виду центральные украинские издания, ни один из журналистов этих изданий не, не захотел подтвердить этот факт. Она и так уже провела 4 месяца в плену. И у нас нет никакой информации, как с ней там обращаются. Очень э, печально, трагично, что э, вопрос э, о ее обмене, об ее освобождении э, практически не поднимается, не находится в повестке дня там, у украинских властей, у э, медийных организаций украинских и международных. Э, и это такое вот... Э, ну, не знаю, по-моему, тревожный симптом немножко. Этот же случай сегодня обсуждаем с Оксаной Романюк и журналистом сайта «Информатор» Вячеславом Бондаренко. Вячеслав сейчас у нас в студии. Добрый день. А Оксана по скайпу, я думаю, слышит нас. И, Вячеслав, вы знаете Варфоломееву. Расскажите, кто она и почему ее задержали, и тем более присудили, если можно так сказать, к 15 годам лишения свободы. Машу я... Знаю не очень хорошо. Мы вместе участвовали в Луганском Евромайдане. Вот она постоянно туда приходила, но очень близко я ее не знал. Насколько я знаю, она оставалась в Луганске, потому что у нее была бабушка больная, и она за ней присматривала. Вот. А учитывая, что э, на тот момент э, журналистов уже не оставалось, в общем, э, э, ее просили каналы различные, чтобы она там для них снимала. Ну, есть такое слово ⁇ фиксер да, ⁇ да, да, Оксана, да. вы нас слышите? А, да, я слышу вас. Оксана, насколько популярна сейчас такая форма сотрудничества общественных активистов со средствами массовой информации на оккупированных территориях? И можно ли считать в данном случае, если задержание происходит по причине видео или фотосъемки человека, задержанного журналистом? Мы считаем, что задержание Марии было произведено как раз во время того, как она занималась журналистской деятельностью, потому что ее задержали как раз тогда, когда она снимала на фотоаппарат жилые дома. Эти фотографии она не успела никуда передать. Собственно, поэтому обвинения ее в, коррек в корректировке огня очень странные и как-то очень слабо, мне кажется, имеет связь с реальностью. Что касается того, что она работала фиксером, да, у нас тоже есть такая информация, что она работала фиксером, и э, я могу сказать, что все международные организации рассматривают работу фиксеров как журналистскую деятельность. Кроме того, э, по нашим данным, она снимала жилые дома, фотографии жилых домов в Луганске, именно по заданию, э, по просьбе одного из харьковских э, СМИ. До этого она работала как журналист на два местных издания. К сожалению, они оба закрылись вследствие оккупации, потому что местные СМИ просто не могли дальше продолжать работать. Поэтому мы рассматриваем Марию Варфоломееву именно как журналистку, как медиа-ассистента, и задержание ее считаем как посягательство, давление на свободу слова. Это понятно, но что мы можем сделать? Что может сделать журналистское сообщество в большой Украине, условно говоря, в данном случае? В данном случае у нас есть два пути. Первый – это публично поднимать вопрос перед СБУ, перед президентом, перед э, правительством с тем, чтобы активизировались усилия по освобождению Марии. Она на самом деле сидит там уже 6 месяцев. Это больше, чем кто-либо из э, заложников, которых задерживали там на протяжении всего 2014 года. Больше, чем кто-либо из украинских журналистов э, был в плену в э, ДНР-ЛНР. Это вот, э, как раз случай Марии. Это первое. Второе, это обращаться к международным организациям, чтобы они через свои какие-то каналы, возможно, ОБСЕ, хотя бы чтобы они пришли, посмотрели, в каких условиях ее содержат. Потому что по нашим данным ее долгое время удерживали вообще в подвале, только недавно ее перевели в какое-то там местное СИЗО. Оксана, если сегодня, сегодня статистика о случаях, сколько сегодня пребывает в плену у вооруженных сепаратистов, у различных группировок незаконных, украинских журналистов, в том числе журналистов местных, луганских, донецких, есть такова статистика, есть? На данный момент только одна Мария у нас такие данные. С начала года было задержано 4 человека на разный период времени, но они были э, выпущены, там людей удерживали по несколько месяцев тоже, но вот Марию держат очень долго. Я не знаю, мне кажется уже, что ее случай используют для устрашения, потому что с ней снимают видео, которое потом тиражируется. Мне кажется, что это уже превращается в какое-то шоу на самом деле. Последний вопрос к вам, Оксана. Как думаете, почему вооруженные сепаратисты так боятся и опасаются украинских журналистов и местных журналистов, которые сотрудничают с украинскими средствами массовой информации? В чем причина этого страха? И неужели нужно людей арестовывать, задерживать? Я знаю, что применяются также такие возможности, как проработка журналистов, оставшихся в Донецке и Луганске, на лояльность к представителям вооруженных сепаратистов. В чем опасность работы журналистов в данном случае для них? Очевидно в том, что журналисты могут дать местным жителям альтернативную информацию. А ведь сила ДНР, ЛНР, сепаратистов базируется очень во многом как раз на пропаганде. Мы знаем, что когда оккупировались области Луганские и Донецкая, первое, что делали, это выключали украинские телеканалы, замещали их российские. Российскими. Второй шаг – это шли сбитыми с коктейлями по э, офисам местных СМИ. Мы зафиксировали, например, только в Донецкой области 28 нападений на офисы местных СМИ, когда полностью в руины превращали э, здания. Это давление на местных журналистов. В данном случае информация является важным компонентом их стратегии, их, в частности, оккупационной стратегии. Поэтому именно и случается нападение на журналистов, задержание журналистов, всячески прекращается доступ людей к информации. Спасибо, Оксана. Оксана Романюк была на скайп связи со студией Радио Свобода. А мы с Вячеславом Бондаренко, моим коллегой и журналистом-информатор LGUA сайт, продолжаем беседу. Вячеслав, вы тоже были в плену, насколько известно, да. что Но происходило с вами? Назад. Как это происходило? Это было 25 мая. Президентские выборы. И вместе с моим коллегой Максимом Осовским мы поехали на север области там где в общем Луганской области, там где президентские выборы э, проходили, и мы вели стрим-репортажи оттуда. Вот это э, телеканал Зик э, нас попросили, потому что уже на тот момент э, практически нигде не было сапкоров, всех поотзывали, было опасно работать, в общем-то. Ну, мы согласились, тем не менее, поехали, э, по до Сватова сначала, вот, и оттуда начали. Э, в сторону Луганска двигаться. И уже где-то часов в 10 вечера, наверное, мы подъезжали к блокпосту возле города Счастья. Вот. И нас остановили, потребовали выйти, Euh, начали обыскивать ЛНР, ЛНР, mm. ЛНР, да, сепаратисты, вот, и буквально там без лишних слов мне ударили в затылок прикладом автомата, я потерял сознание, вот, и повезли э, нас на подвал. Перед этим буквально э, наш последний выход в эфир э, был, э, мы сняли э, расстрельный автомобиль, вот, который был, непосредственно близостью этого блокпоста, возможно, mm -hmm. это и послужило поводом, чтобы нас остановить. Как думаете, с чем Оксана Романюк свое мнение сказала? Как вы думаете, почему сепаратисты настолько активно пытаются зачистить информационное поле от местных? локальных журналистов ну, сколько лет э, освещающих проблематику этих городов ну, согласен абсолютно во первых потому что э, не нужна эта информация то есть э, нужна информация только та которую выпускают они готовят да? э, и кроме того нужен же враг обязательно нужен враг ну, они же борются с фашистами да ну, назвали шпионом меня и максима теперь это маша варфоломеева вот. Нужно постоянно... Несет ли Варфоломеева действительно угрозу какую-то для... Да, для ЛНР? Уверен, что нет, абсолютно. Главная ее вина была в том, что она сфотографировалась с визиткой Яроша э на Луганском Майдане, когда еще было более-менее спокойно, вот эти пресловутые визитки Яроша. То которые... есть, получается, отслеживают фотографии, какие-то да, посты когда, фейсбо... когда какие в Фейсбуке, в Когда нас задержали mm -hmm. с Максимом, первым делом они сразу же пошли э по э э ну, нашим страничкам социальных социальных сетях. Вот. И, в общем-то... Скажите, а как работает сайт информатор LGUA сегодня в условиях оккупации непосредственно областного центра? Как вы производите сбор и обмен информацией из Это очень сложный вопрос. Информацию нам дают местные жители. Иногда она очень обрывочная. Там, в три часа ночи мне может позвонить человек, например, сказать, что там, идут танки. Да, вот. Все, я ну, невозможно уточнить, сколько и какое их количество человек рискует просто реально, потому что все мы знаем, что там очень здорово, сейчас стучат все на всех, вот и поэтому приходится информацию собирать по крупицам проверять ее там, у других местных жителей узнавать там да действительно ли были танки потому что иногда бывают вбросы вот кто то что то услышал там вот, и у нас безусловно на сайте иногда проходит скажите масса. а если бы завтра луганск освободили вы бы туда вернулись для работы да. журналистам на привычных позициях да вряд ли бы я взял с собой свою семью но э, я бы туда вернулся Но несмотря на те, що Слов'янська освобождено уже давно, є місний журналіст з Слов'янська. Його зовуть Кірил Дудка, проживає зараз во Львові, і обратно в Славянск он не збирається. У нас є відео, можемо посмотреть сюжет. Коли ми працювали в Слов'янську під час окупації, то було досить напряжно, якщо чесно. В один момент просто до нас прийшли люди зі зброєю і сказали, що якщо ви не будете робити те, що нам треба, то вибачте. Ну і буквально за пів години ми лишили, лишили в студії самі столи. Далі ми виїхали до родичів в Харківську область, ми там були ну, приблизно півтора місяці, і коли я вже зрозумів, що ну, немає сенсу далі сидіти. На той час тато мій був у Львові, і я приїхав до нього, бо Львів ну, досить велике місто і є багато телеканалів, і тут можна було влаштуватися за фахом. Майже рік працюю на Зіку, вона має житло. Трохи дорого, але можна жити. Якщо треба було швидко і точно донести інформацію, то я, краще мені було сказати російською, ніж українською, тому що доводилось думати, формулювати фрази. Зараз бар'єр бар вже зник. Я ніколи не розумів тих людей, які приїжджають, от нам повинні дати то, нам повинні дати все, то візьми і зроби. Якщо хочеш, ти знайдеш роботу, ти знайдеш житло. Я, як переселенець, я ніде не зареєстрований, я жодної допомоги не отримую, я, я зробив все сам. Вячеслав, как думаете, сегодня возможно ли соблюдать журналистскую этику и стандарты журналистики в условиях, когда половина Луганской области и несколько районов Донецкой области оккупированы иностранными войсками фактически? Ну, к, к этому всегда нужно стремиться. Стандарты журналистики, они есть, стандарты журналистики. Да, но Если я имею профессионал... в виду, что требуют от нас быть пропагандистами. Ага. Ну, от нас не требуют. Мы, допустим, стар... как, как, как можем, да, стараемся. Я понимаю, безусловно, что на пропаганду российскую должна быть, наверное, наша контрпропаганда. Вот, но нужно понимать, что журналист всегда должен быть объективным. Контрпропаганда это не то, наверное, оружие, которое нужно сейчас использовать. Прежде всего, правда. Как вы думаете, те люди, которые остались в Луганске и в Донецке, называющие себя журналистами, например, местных сепаратистских, пропагандистских средств информации, можно ли их считать журналистами, по вашему мнению? Хм. Ну, вы знаете, некоторые, к сожалению, вынуждены э, играть по тем правилам. Я знаю, не буду называть журналистов моих друзей, знакомых, которые остались там, и они вынуждены играть по этим правилам, иначе они окажутся на подвале. Любая лояльность, проявление какой-то лояльности и какой-то объективности, они сразу же воспринимаются как игра вот, за команду Украины, понимаете? То есть, если ты не пишешь украинские каратели то ты сразу же становишься тоже укропом. Вы здесь, в Киеве, и в целом на Большой Украине себя чувствуете более защищенным, вы можете свободно писать, говорить, ну да, что безусловно. хотите, или Кон... же все-таки тоже, конечно, следует... У нас нет, ну, наше издание, по крайней мере, абсолютно э -э работает, вот, ну, как мы стараемся работать по стандартам журналистики. Безусловно, да, я повторюсь, у нас также бывает проходит информация... Э -э не совсем проверенная, ну точнее мы ее стараемся проверять, но э, нужно понимать, что в этих условиях, да, это вот, к сожалению, проходит. Вот. Хорошо, спасибо вам за участие сегодня в программе «Донбасс. Реалии». Вызовы для свободы слова в Украине повсюду, как на оккупированной территории, так и на освобожденной. С одной стороны, заметно, что сепаратисты используют модель, при которой… Номинально независимые средства информации контролируются так же, как и пропагандистские. Но с другой стороны, контент независимых украинских СМИ недостаточно конкурентен по сравнению с российским и не имеет достаточной независимости от влияния олигархических группировок. Преодолеть эти вызовы можно за счет журналистской солидарности. Это один из способов демонстрации единства медиа на основе принципов и стандартов. Эту же солидарность мы сегодня проявляем с Марией Варфоломеевой, которая находится в плену, и будем информировать вас об этой ситуации в следующих выпусках «Донбасс Реалии». Также зрителям напомню, что программа доступна на сайте «Радио Свобода» и в социальных сетях. Ищите, обновляйте, будьте с нами на связи. До свидания.